Это Питер ФМ, Алексей Донков, Оля Богданова. Не часто мы в такое время остаемся в эфире, а сегодня для этого у нас есть очень большой классный повод. Друзья, хотим познакомить вас с интересным человеком, очень популярным на Ютубе. Это Роман Конограй, который ведет, как это называется правильно, аккаунт? Канал «Гитара с нуля», и который учит людей играть на гитаре. Учит бесплатно, у Романа обалденное количество там подписчиков, просмотров, и более того, Роман собирает вокруг себя людей, как это называется, гитарные вечера, да? Как это? Ну, это вот встречи нашего канала в разных городах. На последней встрече было 1000 человек. На последней встрече я была случайно, посмотрела, думаю, боже, интересно, такая история проходит мимо нас. То есть абсолютно взрослый человек, включая YouTube-канал, может взять и научиться играть на гитаре. Да, абсолютно бесплатно, и школа именно последовательно. Первый урок дает начинание, второй вытекает из первого, третий из второго и так далее. 50 уроков, когда за примерно 2 года, у кого какие данные, но в среднем, человек вырастает из полного нуля до профи. То есть фактически человек может, вот не умея держать в руках гитару, научиться на ней играть. Абсолютно верно. В каком возрасте? В любом, в этом и прикол. То есть можно прям вот в 40 взять... Я просто что еще хочу сказать. Ольга Игоревна всегда считала, что YouTube — это, ну, как бы не для нас, а для, там, школьников. Вот. А выяснилось, оказывается, что есть блогеры, которые дают светлое, вечное и учат людей рок-н-роллу. Ну, у меня, например, сын по вашим урокам учится, как выяснилось. У меня муж там по вашим урокам учится. Ну, то есть, оказывается, это прям такая история мощная. И, кстати, вот на этих встречах, когда собираются ребята, увлеченные гитарой, там очень много взрослых, адекватных людей. То есть это не какие-то там подростки, да, которые, ну, там, группу собираются делать, знаешь, как в школе там обычно у всех это Ну, теория. и подростков тоже много. 30% было подростков, причем всех адекватных и классных. Такие светлые лица, все ребята умеют уже играть. И за время, когда в Ютубе есть такие вещи, как эфиры тоже, стримы называются, и многие присылают донаты, свои варианты, как они прошли тот или другой урок, а я там даю рецензии, поправляю, что тоже есть на канале. Видишь, есть обратная связь, фидбэк. То у многих я в зале видел уже тех, которые присылали мне видео, и как бы... А как пришла в голову идея вообще взять и начать преподавать гитару? У тебя там какой-то бэкграунд, ты, ну, до Ютуба ее преподавал? Да, я 8 лет преподавал, потом просто закончил с этим, потому что не хватало времени из-за того, что ездил по гастролям. Ну, в общем, музыкальная деятельность захлестнула полностью. А школа своя, собственная, уникальная, она осталась. И мне стало жалко, что она просто пропадает. Я года через 3, после того, как перестал преподавать, думаю, запишу уроки, выкину в YouTube бесплатно. И пусть, ну... Кому надо, посмотрел, научился. Я не думал на такую массовость, оно, как сегодня модно говорить, хайпануло. Хайпануло, и теперь это уже такой мировой масштаб, потому что люди, когда московские встречи, вы были на питерской встрече, да, это было крупномасштабно. Но есть еще такие мировые встречи, когда в Москве летом мы встречаемся, что-то типа фестиваля с палатками, все на 2 суток, и там приезжают вообще со всего мира, с других стран ребята и так далее. То есть это вот настолько популярно взять и освоить гитару? Да, как оказалось. Окей, а в чем уникальность вот твоей школы? Уникальность в том, что сначала мы берем, ну, к примеру, играем какие-то простые аккорды с простым боем, да, и мы не заморачиваемся по теории и так далее. То есть человек начинает, к примеру, с простых там песенок. Ему что хочется? Первые 2-3 урока сыграть что-то, что Слушай, он хочет. ну это как вот в дворовых этих историях, когда ты тетрадочки переписанные, там АМ, ДМ, Типа, ЕМ. да, первые уроки все так. Потом мы начинаем добавлять какие-то бас-партии, какие-то солячки. А потом вдруг мы выясняем, что там к какому-нибудь 30-му уроку у нас уже в одной руке играется, к примеру, там соло, бас, перебор, ритм, и все это вместе, понимаешь? И все это на песнях русского рока, получается. Ну, типа, да. В основном, да, это песни русского рока, кино, ДДТ, Наутилиус,
Ну, это то, что мы поем, когда нам Старая очень хочется шутка, что-нибудь... на чем учился играть Цой, когда учился играть на гитаре, хотя Цоя не было к тому моменту. Это, кстати, прям вообще в точку шутка. Слушай, а у тебя вот, по топу какая самая такая вот прям первая песня, которую нужно обязательно научиться играть? Вот с чего все начинают? Первый урок «Звезда по имени Солнце» — это прям такой, не знаю, по-моему, во всех школах, кто с них, с таких, кто начинает с аккордов, все, это самая простая песня. В то же время со временем она развивается в самую, такую в сложную, с хорошей подачей, со сбивками и так далее. Если ее сыграть мощно, то это уже становится сложная школа. А кого из русского рока сложнее всего играть? То есть, сложно научить играть там, кого? Может быть, ДДТ или арию не так сложно, в принципе, как западных. Мы и западное играем, естественно, но эти группы сложнее именно в вокальном исполнении, потому что начинающим сложновато интонировать такие сложные мелодии, там большие диапазоны требуются, Шевчук часто и внизу поет, и вверх уходит, и поэтому... А вот Цой, что ни странно, да, почему первые уроки, тут все такое бу-бу-бу-бу-бу, все на одной нотке, и не надо сильно для первых Давайте уроков. тогда сейчас немножко прильнем к музыке, а потом посмотрим, что из этого может вырасти. Что сегодня? Меня попросили, так как я в Питере, сыграть что-то прям питерское, из Цоя, допустим, и такое помощнее, чтобы этот дождливый день немножко разогнать. Давайте попробуем. Раз, два, три, четыре. Песня без слов, ночь без сна, все в свое время, зима и весна. Каждой звезде свой небо кусок, каждому морю дождя глоток, каждому яблоку место упасть, каждому вору возможность украсть, каждой собаке палку и кости, каждому волку зубы злость. Снова за окнами белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной. Если есть стадо, есть пастух, если есть тело, должен быть дух, если есть шаг, должен быть след, если есть тьма, должен быть свет. Хочешь ли ты изменить этот мир? Сможешь ли ты принять как есть, встать и выйти из ряда вон, сесть на электрический стул или трон? Снова за окнами белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной. Круто. Дамы и господа, Роман Кнаграй у нас сегодня в эфире. Учитель прекрасно. Учитель прекрасно. Надо сказать, что это живой звук, поэтому вы сами можете оценить масштаб профессионализма. Круто, здорово. Скажи, пожалуйста, а для того, чтобы начать играть на гитаре, вот ребята все спрашивают, лучше струны какие? Нейлоновые или все-таки... Мы предпочитаем металлические, хотя не важно, честно говоря, не важно, но если хочешь играть ракешник, лучше сразу стараться на металлических. А гитара сразу должна быть хорошая или достаточно там, хоть какую-нибудь найти? Хотя бы, чтобы строила. Так, это уже... Серьезное требование. Да. Скажем так, не совсем советские, желательно, хотя и так ребята более-менее их настраивают. Там с нынешним курсом, там от 12 тысяч рублей, что-то такое, что как бы строит. Это когда, в смысле, ты зажимаешь аккорд, и у него
правильное соотношение звуков одного к другому. Ну, колки старые, например, на старых советских гитарах, и просто плывет уже буквально там через пару песен, строй начинает плыть. Хотя я в свое время учился именно на такой гитаре и приехал в Москву в свое время именно с такой гитарой, играл в переходах, все начинал с нуля. И нормально. Ничего страшного, было бы желание. Слушай, а вот люди, которые учатся сейчас играть на гитаре, да, ты говоришь, что это, ну, вот молодые люди, у которых там все еще впереди, они там как-то хотят определиться, но среди них ведь и достаточное количество взрослых людей, там 30-40 лет, да, кто-то и старше. Вот у них какая мотивация? Это как что-то нереализованное из детства? Как правило, мне рассказывают, наконец-то сбылась моя мечта. То есть, как правило, они хотели, начинали, многие из них даже ходили в музыкальную школу, отучились год, 2, 3. Но вот я же говорю, может быть, себя чуть-чуть похвалю, есть уникальная методика, когда люди после музыкальной школы приходят в нашу и понимают, что они там на уровне какого-то 5-6 урока всего, и начинают развиваться, и потом уже играют то, о чем всегда мечтали. А что для тебя игра на гитаре? Жизнь. Ну, это прям выражение. То есть я же еще как артист выражаюсь, я пишу песни, и все это для меня вообще часть жизни. Я никогда не работал, то есть я всегда ищу способ... Никогда не работал, я музыкант. Да, я музыкант, я всегда ищу способ именно найти, даже в плане финансовых вещей, чтобы... Но тем не менее, школа твоя гитарная, она абсолютно не финансовая, она даже встречи, которые проходят, они проходят все равно на некоммерческой основе. То есть люди собираются, и я просто 2 слова скажу, играет Роман, и играют люди, которые учатся, они становятся в такую длинную очередь сбоку, и каждый ученик может, ну там, согласно очереди, подойти и сыграть на аудиторию, которая там присутствует. То есть это какой-то формат такого дворовых посиделок, когда гитара идет по кругу, и все поют. Это вообще удивительно. Но поет 1000 человек. Ты представь ощущение начинающего ученика, который пришел навстречу. Я вначале, естественно, даю что-то типа разогрева, там час играю один, превращаю это в концерт, когда все, ну ты слышала, как это все громко, такая вот масса людей поет, все знают эти песни. Ну, потому что это русский рок наш и любимый. на них учатся еще, поэтому каждый прошел их не раз в уроках, все знают наизусть. И вот представь, ты начинающий ученик, пришел навстречу, тебе дали гитару, и ты начинаешь первый аккорд берешь, и с тобой поет 1000 человек в зале. Ну вот сами ощущения. После этого человек так заряжается, что через год, к примеру, на следующий год встреча, он говорит, я обязательно в такой подготовке приду, я так выступлю в следующий раз. И он, как никто обычно этот год работает просто над музыкой, что, ну, заряд, представь какой. Друзья, мы всей этой встречи очень хотели сказать вам, что мечты сбываются и никогда не поздно начинать. Если где-то у вас есть нереализованное желание взять гитару и начать играть, то, пожалуйста, возьмите ее и начните. «Гитара с нуля» называется канал на Ютубе. Канал на Ютубе, который ведет Роман. Посмотрите, присоединитесь, и, может быть, именно с вами мы повстречаемся уже в обозримом будущем на каком-нибудь музыкальном фестивале, да или просто на встрече, где можно поиграть и попеть. Окей. Ну а теперь давайте, может быть, к иллюстрациям. То есть вот человек начинает с первого урока, и к чему он придет к 50-му. Ну вот одна из важных вещей — учить развивать песню постепенно. То есть, когда мы уже умеем даже все способы, да, мы можем песню, которую там все знают, давайте какую-нибудь взять, ну, какую там самая хитовая, там, «Кукушка», да, вот. Вот мы начнем, к примеру, с вами сейчас просто там соло с перебором, да, потом мы, к примеру, добавим немножко боя, потом мы попробуем сейчас... Короче, увидите, как динамику, и третий куплет мы немножко, может быть, вообще от себятины какой-то, чтобы она... То есть это же акустический наш собственный вариант. Давайте сейчас попробуем как-нибудь... Давай с комментариями, что вот это простой вариант, вот это мы усложняем. Не, я уже сказал, как мы примерно будем развиваться в процессе. Тогда мы сейчас напрягаем слух и пытаемся сами понять, где переходит вот та грань от одного состояния к другому. Вот мы добавили бой, видела? Сейчас начнем в куплете басуху играть как оригинал. Тунс, тунс. Песен еще не написанных, с
сколько, скажи, кукушка, пропой. Какие-то сбивочки делаем. Элемент соло. В городе мне жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой. Звездой. Соло пошло. Солнце мое, взгляни на меня. Играет сбой, перебор, соло и бас. Моя ладонь превратилась в кулак. При этом я пою и не сбиваюсь, понимаешь, за 4 инструментов. И если есть порох, дай огня. Вот так. Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в боли, в бою. Мало кто остался светлой памяти, в трезвом уме да с твердой рукой в строю. В строю. Солнце мое, взгляни на меня. Можем вот так, наоборот, знаешь, такое, типа в лирику. Моя ладонь превратилась в кулак. И начинаем делать коду из припева, типа развития. Если есть порох, дай огня. Вот так. Ты теперь воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Ответь, мочим уже просто. Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Голову до плечи терпеливые подплеть. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Только соло ставили, без переборов. То есть всегда любую функцию мы можем подключить, отключить, то есть соло, бас, перебор, бой, вставить. Ну, то есть они как разный музыкант может включиться, может замолчать. И это, естественно, когда есть такие у тебя ресурсы, ты, исходя из настроения, не специально, сейчас я немножко утрировал, это все вставляешь, вот оно и заставляет одну и ту же песню, которую все знают, иногда играть по-разному. В этом кайф живого звука и не шаблонного, правильно? Слушай, мы тут обалдели, если честно, немного, потому что мы много общаемся с музыкантами, там многие играют в эфире, но вот у меня первый раз, когда я, да, слушаю музыку, но я при этом и смотрю, как ты это все раскладываешь на составные части, а я ведь никогда об этом не думала. То есть, ну, ты слушаешь, и для тебя, как для обывателя, нравится песня, не нравится. А когда ты начинаешь замечать, вот как оно все строится, и что это можно сделать так, а можно сделать так, и от этого ведь меняется и настроение, и восприятие, и, ну, слушай, это космос. Это вот спасибо тебе за этот опыт, которого у меня никогда в жизни не было, и, наверное, и не было бы, если бы мы с тобой не встретились.
Побледневшие листья окна зарастают прозрачной водой. У воды нет ни смерти, ни дна. Я прощаюсь с тобой. Горсть тепла после долгой зимы донесем 5 минут до утра, доживем. Наше море вины поглощает. Время дыра — это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. С нами память сидит устала, а в руке ее пламя свечи. Ты такой хороший была, посмотри на меня, не молчи. Крики чаек на белой стене окольцованы черной луной. Нарисуй что-нибудь на окне и шепни на прощание реку. Ой, это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Мечты до печали стакан мы, воскреснув, допили до дна. Я не знаю, зачем тебе-то правит мною дорога луна. И не плачь, если можешь, прости. Жизнь не сахар, а смерть на мне. Чай мне свою дорогу нести. До свидания, друг, не прощай. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Браво. Спасибо, что ты пришел. Спасибо, что жизнь нас с тобой свела. Роман Конограй, автор YouTube-канала «Гитара с нуля». Да, я запомнила, ты уже под конец запомнила. Друзья, дерзайте, все получится. Блин, ты крут, конечно. Нормально? Очень круто.